Всем привет, дорогие друзья, и это неожиданное видео. Я сам не знаю, как его записать, но это потрясающе. Смотрите, что у меня. Я сам офигел. Это Гром 1, у меня 2 пачки, и я могу их разыграть между вами, мои подписчики. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, и продолжение выйдет, когда вы напишите там комментарий, типа я хочу петарду проголосовать, а я выберу кого. Ставьте лайк, подписывайтесь и, как всегда, оставляйте комментарии. А с вами был Мистер Холд. Всем пока, петарду.